Итак, мы продолжаем. Тема наша сегодняшняя – женское счастье в отношениях, да, и мы говорили про семейные повороты и перевороты, про семейный перфекционизм и рай в шалаше. И про то, что когда все по струночке, да, вот прям все идеально, оно становится уже сильно приторным таким, да, и вкус отношений, вкус того, что связывает мужа и жену, возлюбленных, он теряется и меняется, да, и становится уже не так, скажем, вкусно. И для того, что и становится холодно, да, и уже совсем не, и бывает даже уже и не холодно, не горячо, не холодно. А вот я бы не сказала, что прохладно, но не искры там нет. Вот для того, чтобы между мужчиной и женщиной была искра, да, нужно поддерживать все время вот в домашнем очаге, в семейном очаге вот этот костер. И для этого нужно, чтобы оба этого хотели, да, и чтобы все время оба подбрасывали в этот костер любви, взаимоотношений, семьи, вот эти дровишки любви. Если перестать подбрасывать, то он рано или поздно превратится в такие тлеющие огоньки, а потом совсем погаснет. И тогда уже нечего будет. В общем, он погаснет, этот огонь. И я считаю, что вот этот огонь, он или есть, или его нету. Одно из условий я уже назвала, чтобы отношения продолжались, да, и чтобы между любящими вот искра возгорелась, да, это я считаю, что должны быть и у мужчины, и у женщины сюрпризы. Я считаю, что, вот, скажем, последние мои отношения, они длились тоже достаточно долго. Это то, что, ну, во всяком случае, конечно, это вот сама любовь. Любовь. Вот кто-то, допустим, говорит, вот что нужно для того, чтобы любовь там продолжалась. Я считаю, что в первую очередь вот Бог это свыше, да. Это свыше тебе дается вот этот заряд этой любви. Это не то, что ты там ее в себе там начинаешь возгорать, ну, ты сама в себя там добавляешь эти угольки. Но это вот тебе свыше. Вот ты просто любишь и все. И до тех пор, пока
что отношения существуют до тех пор, пока эти отношения хочет женщина. Если женщина уже не хочет, то уже все. Вот это уже отношения на этом заканчиваются. И пока вот этот запал любви есть у женщины, да, в отношениях, то и отношения продолжаются. И если женщина действительно любит, то она все равно найдет что-то такое, к чему она добавит вот эту искру, да, и она будет поддерживать сколько можно вот этот огонь, вот этот огонь в домашнем очаге. Потому что когда есть любовь, когда вот есть счастье, да, когда вы становитесь одним, уже не я, мы уже, мы одно, да, и вот это одно, у нас одно пространство, это одно пространство, одна душа, и это мы. Когда не каждый по себе сам в одиночку, да, когда вот есть это общее мы. Поддерживать огонь — это очень много всяких таких нюансов. Это можно поехать куда-то вместе. Это что-то всегда совместное. То, что вас объединяет, это поддерживать огонь в отношениях. Это, конечно же, секс, да. Это когда женщина может быть всегда разной. Всегда непредсказуемой. С одной стороны, это напрягает, но с другой стороны, это всегда сильно заводит мужчину. И всегда женщина следит за собой, да. Если ты становишься вот этой домашней наседкой, в домашнем халате, да, то постоянно в этой роли, не выходя, да, то для кого-то это может быть очень так комфортно, удобно. Человек приходит, там, он всегда ждет там приготовленный обед. Но кроме этого, и мужчина может быть вот так вот всю жизнь прожить и никуда не уйти, хотя, но в какой-то момент он все равно найдет себе там кого-нибудь на стороне. Поэтому это вот, и, конечно, хозяйка, которая вкусно готовит, когда она создает пространство, комфорта, любви, гнездышко такого, да, которое мужчине всегда хочется прийти. Но в то же время должна быть и любовницей, там, и стервой, очень много всяких и мужских, и женских ролей, да. И мне кажется, что это игривость. Это такая, игра, которая всегда существует только между этим мужчиной и этой женщиной, и которая, она присуща только им двоим, и которую, есть такие тонкие струнки души, тонкие какие-то прибамбасики, которые существуют между этой женщиной и этим мужчиной, да, которые очень индивидуальны, которые вот эти искры, они происходят именно между этой женщиной и между этим мужчиной.
если пройдет другая женщина или другой мужчина, то есть ни у кого у них не включится. То есть вот эти искры, они или есть, или их нет. И это не про 3 года, когда говорят, что любовь там живет 3 года. Это длится постоянно, это длится десятилетиями. Еще очень хорошо помогает поддерживать в себе искру, да, вот эту. Фильм такой есть, «Биться по собственному желанию». Это все время находить в своем возлюбленном какие-то такие качества замечательные, да, фокусироваться на позитиве и заново влюбляться в него. Это очень действительно такое сильно действующее средство, но при этом драгоценное, и хочу сказать вот из своего опыта, да, что о себе любимых не забывать. И в первую очередь влюбляться заново каждый божий раз в саму себя. Когда ты в саму себя начнешь влюбляться, то от тебя искры будут, ты будешь идти вот таким искрящимся существом. И на которые будут реагировать мужчины остальные. А твой мужчина, он будет гордиться. И он не захочет тебя кому-то другому отдать. Я могу сказать, что очень хорошее такое средство для поддержания вот этого пламени — это устраивать романтические свидания друг с другом. Приготовить какое-нибудь вкусное, что-нибудь такое легкое, вкусное, приятное, и просто вот уединиться, чтобы никого вот не было, чтобы только вы могли отдаться друг другу на полную катушку и набыться друг с другом. И где вы будете всегда вот так ясное солнышко друг для друга. Вот. Чтобы у вас могло там звучать какая-нибудь приятная музыка, какой-нибудь свечи можете зажечь, фрукты какие-нибудь, соки или хорошее вино, или чай. Но вы можете приготовить для своего любимого его любимое блюдо, чтобы он пришел и ему было вкусно. И это всегда создание обстановки дома. И вот этот дом, он всегда будет чувствоваться между вами. И когда вы все время для этого дома вместе что-то делаете. Вы можете поехать даже в какой-нибудь там, метро, да, там, и закупать какие-нибудь продукты. И все, что там нужно почистить, в смысле, хозяйственные какие-то вещи, да. Вместе поехали, всего набрали. Вот, он загрузил все это в эту в тележку. То вы приезжаете, все это раскладываете, а потом вместе, допустим, все это используете. То есть и у вас получается
есть желание, скажем, поддерживать там чистоту в этом доме, что-то готовить, да, вот. Когда у вас полон холодильник, когда мы пошли там на базар вместе, и он тебя спрашивает: дорогая, что тебе нужно? Ты говоришь: вот, дорогой, мне нужно вот то-то, то-то, то-то. И он тебе всегда готов это купить. Вот. Когда вы идете на все праздники, покупаете друг другу какие-нибудь вещи, ну, подарки, да, вот ему что-то, как мужчине, и тебе там, как женщине, да. То есть на все праздники вместе, да, и когда вам нужно там на косметику или на какие-нибудь украшения, или еще на что вы там захотите, да, драгоценного, сколько тебе нужно, ага, вот. Главное, чтобы ты была радостна, чтобы ты была спокойна. И когда женщина радостна, спокойна, то и дома все радостные и спокойные, и все у всех хорошо. Но еще хочу все-таки добавить относительно пламени во взаимоотношениях, да. Всему свое время. И время взаимоотношений — это тоже как бы вот мы встречаемся, влюбляемся, женимся, расходимся, да. Это все там свыше предначертано. Это также зависит от наших. Вот мы, допустим, когда были по молодости, да, вот мы сошлись, и цели были какие? Выйти замуж или жениться, построить дом, родить детей, посадить дерево, да, вот цели выполнили, а дальше уже не знаем, какие там цели надо наметить, и все, как бы. И дальше пошли уже в другие отношения. И там дом построить, и там, значит, дерево посадить, и там, скажем, детей там родить, вот, и выполняем эти цели или не выполняем. Или, допустим, какие-то другие цели появились, да. Все мы развиваемся в тех направлениях, в которых каждому из нас нужно. И если вдруг какие-то цели уже выполнены, да, то и дальше уже дороги расходятся, то, соответственно, и в такие моменты вот как раз и происходят вот эти все повороты, перевороты семейные, и повороты судьбы, скажем так, да, где опять люди встречаются, влюбляются, женятся, расходятся и так далее. Вот. И на каком-то периоде мы проходим период с одними нашими партнерами, потом на каком-то периоде другие даются. И вот это пламя, мне кажется, что оно изначально дается на какой-то период. То есть на самом деле мы все здесь, ничего нет постоянного в этом мире, и постоянно только одни перемены. И просто как данность надо принимать, что и в каких-то отношениях мы тоже на какое-то время, на определенное, да. И конкретно на это время дается вот это пламя. Вот ты горишь чем-то, да. Вот, допустим, здесь, ага, мы сделали, дальше пошли, чего-то дальше делать. И в отношениях важно все время ставить какие-то цели, в том числе и свои личные, и совместные. Если не будет вот этих совместных целей, то нечему будет гореть, не к чему будет стремиться. Вот. Как-то так. Любые взаимоотношения — это всегда акт творчества.
сотрудничество, партнерство, команды. И если есть люди, которые соединяются для того, чтобы зачать, родить, вырастить, воспитать детей, да, дать им путевку в жизнь, да, потом уже как бы внуки. То есть это совместный такой проект. Да, вот в этой жизни мы являемся матерью, отцом, там, бабушкой, дедушкой и так далее. Да. Есть, когда люди вместе работают, да, и их объединяет их общая работа, да, то, что они совместно делают. Для кого-то это какой-то совместный проект, бизнес. В любом случае, когда рождается семья, или когда соединяется пара, то для нее всегда есть некая миссия, что-то они должны вместе сделать. Люди в этот момент обмениваются, я всегда говорю, и видением на свою жизнь, да, и миссиями, и мировоззрениями, да, и ты просто, в общем-то, удивляешься, каким образом тебя, когда ты долгое время находишься с человеком, ты становишься, ты впитываешь то, чем он живет, как губка, да, а он впитывает то, чем ты живешь. И вы становитесь похожими друг на друга, да, и как-то вот так вот. И даже потом, если вы расстанетесь, вот то, что вас действительно объединяло, но вас долго еще будет объединять. Будете все равно где-то там созваниваться, где-то разговаривать на эти темы. Даже если вы вас жизнь разведет, да? То есть вот на какой-то данный период вам надо было что-то сделать совместно, да? Вот вы, и для этого еще вы, вот это пламя, оно еще горит, да? Вот эти тлеющие угольки. Но все равно я считаю, что если угольки есть, они все равно должны дотлеть. Вот задушить это вот все равно это как незрелый плод. Если задушили, это все равно это где-то там чего-то. Это все равно, оно должно вот само естественным образом, если уж потухнуть, то потухнуть. Вот про что я. И искра — это как огонь с небес. Он это и еще плюс и от этого. Когда ты находишься постоянно в контакте с Богом, то Он тебе посылает вот эту искру, вот это пламя, да, Он дает тебе силу. То есть своими силами ты часто, может быть, и не сможешь это все осуществить. Ты только с Его ведома, с Его подачи и с Его силы. Вот настоящее, истинное пламя любви, оно продолжает гореть. И благодаря вот этому, да, это самое главное, когда ты находишься в контакте с Богом, когда вы оба находитесь в контакте с Богом, то есть это вас постоянно заряжает. Если это вам дано, где бы вы ни находились, это все равно будет с вами. И вы будете все равно вот этим, вы
сильная интенсивность вот этих обмена этим горением друг с другом. Чем ты горишь и чем горит твой партнер, да, вот два этих пламени, они объединяются, и вот этот огонь, он горит, даже несмотря на расстояние, да, и происходит химическая реакция даже, она все равно происходит, и это происходит, скажем, такое